Всем привет, дорогие подписчики, с вами снова... Не надо продолжать! Всем... С вами я, Лор Игрок и Совок. Короче, и ты... Не совок, а совочек. Для мусора. Согласен. В общем, мы сейчас послушаем немножко титры, или как? На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее. Моргенштерн на всю хату. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Да просто почитайте. Дорога шла через Остановите небольшой видео лес. и почитайте. Впереди виднелись Нет. тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, Немножко что в надо лесу кто-то фиксировать. ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась. Я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Да Я обычный ускорил алкаш шаг. Валера. Стоило мне оглянуться назад, как я Валерка. оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упал лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Ну, Я глюный, да. выругался. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Но спустя минуту открылась дверь. А я думал, в золотой. Ребят, Тут- извиняемся. Приносим ваши извинения. Я пройду, я Сейчас, пройду. мне интересно. Что тебе интересно? Тебе интересно открыть клетку? Нужно выбираться отсюда. Вау! Вау! Великое ничего! За ящик закрой! Закрой ящик! Кто? Другой ящик! Я Другой! знаю. Ящик замком и черный делать. Зачем ящик закрывать? Ты кто вообще мне такой? Так, Это потом нужно. потом. 14 декабря. А, гениально. Почему это не открывается? Да потому что у него замок, который ты не сможешь взломать отмычкой. Да отмычку взломай просто эту фигню и все. Нельзя. Нельзя. Где молоток? Да ты- Бла-бла-бла. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Здесь его нет. Значит, он и в коробке. А, посмотри. А, нет. Там... Хм. Не орела, где молоток. Ребята, я объясняю, почему мы так все бодренько начали, но ничего не нашли. Ошибочка вышла, мы это вырежем. Потому что у нас было завтра было гениально. Вчера или когда там? Позавчера было 5 дублей неудачных. Господи! Я чуть не сдох. Сава тоже. И мы причем конечную запись снимали 40 минут. Да. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из Все, И дверь открыта. как за дублем не будет. У меня была просто клетка открыта. А он там не заметит, но пуфик вообще. Нет, он не заметит. Все нормально. А ты закрыл ту? Да, Да. ты, видимо, закрыл. Я и не открывал. Б. Так, погоди-ка. Не обязан. Что-то здесь не так. Ты мне задаешь вопрос, я учитель, тебе задал вопрос, на вопрос не отвечают. Тем более учителю. Видимо, Да. показалось. Да уж, тебя глюны уже именно. Боже. Алкаш Валера. Иди проспись. Да уж. Нет. Так, что там еще нас было сделать, нет? Да. Север, запад, восток, юг. Почему я двигаюсь? Что за север, запад, восток, я не могу понять. Север, запад, восток, юг. Север, Север. запад, восток, юг. Это я запомнила, да. А зачем эти север, запад, восток, юг-то? Я не помню это. Так, стоп, сейчас. 2, 3, 2, У меня, 1. наверное, есть идея.
Нет, у меня нет идеи. Так. Погоди, ты типа притворяешься? Нет. Мы же тогда это Нет, разгадывали. это... 2? 2, 3, 2, 1. Нет, неправильно. Почему? Да, у нас в прошлый раз мы подсказали. Стой, а попробуй набрать этот код, который на коробках. Там вот это 0, Нет, 5, ну, 4. я вот не это. знаю, почему. 0, 3, 0, 3, 7, 0, 3, 6, 6, 7. 0, 3, 6, 7. 7. Попробуем 0, 3, 6, 7, да. Ну, Или что Сава играет, это я я ему- скорее, это скорее всего. 0, 0, 3, 6, 7. Нет. Бра. Ура. Так, сейчас я зарядку принесу. Ох. Мы потом снимем на мой телефон. Ну, если хочешь. На мой канал. Да. Ты понял, да? Зрители не услышали. Так, сейчас я зарядку принесу. Надеюсь. А, так вот она, в принципе, тут есть. Если она подходит. Так, всё. Она не подходит. И не подходит. Она подходит. Сегодня 14. Она... Это было завтра. Это было завтра? Ну, это было вчера. Значит, пароль это то, что было вчера. Вчера было Логично? 13. Вчера было 13 Сейчас, в игре. Если вчера было 13, значит, надо давай на подставку юзать. поставим. юзать данные. Вот так вот. Сейчас, ребят, перевернем немножечко. Чтобы зарядочку поставить. Получается, что нам надо то, что было здесь. А, ну тогда это считаем, наверное. 2, 2, 3, 3. 2, 2, 3, 3. Попробуй. Нет. Может, ветер? А тут везде 5, 6, 5, 6, 4, 4, 5, 4 и 6. По сути, почти одно и то же. Стой, два. Ничего не делай. 2, 2, 3, 3. Нет, Чисто. это неправильно, это никогда у меня не работало. Я вот проверил, у меня я что же играю? Я, кстати, вторую главу прошел сюда. Поздравляю, я Короче, на изи. Я, кстати, рыгнул. Я рыгнул, я пока Хилл со Стил поиграю. Ладно. Нет, ну конечно можешь. Не, 1, 2, Где 1, 1, 2, 2? ветер. 5,6 миллисекунд в секунду. Метров в секунду. Миллисекунд в секунду. Гениально. Это уже математика. Здесь, здесь то же самое. Здесь 5-4 метра в секунду. То есть получится. Ну и здесь. 1, 1, 1, 2. Попробуй 1, 1, 1, 2. Ну это нет, скорее А всего. может влажность или... 1, 1, 2 плюс 0, 3, 5, 6, 6, 7. 7. Блин, где бумажка? Тогда, если это так, то я буду гением. Или это вообще? Это можно? Русские народные песни, это можно. 1, 1, 2. 2 плюс 0. Что там? 0, 3, 6, 7. 0, 3, 6, 7. Сейчас, ребят, посчитаем. 9, 8, 4, 1. 14,89 вроде как. 14,89. Да, Хорошо. 14,89. 14,89. Нет! Это отключи эту фигню. Отключи эту халабуду. Сейчас надо проверить, чтобы все. Было на своем месте. Только естественно, ты не на своем месте. Что ты хочешь? Что ты делаешь? Не знаю, просто так. Каши. Ладно, чтобы не заметил, что я вылезал из клетки. Та самая клетка открыта. Он. О, ладно, видимо, показалось. Б. Отстань. Погоди. Не обязан. Хватит. Я это говорил на Что-то протяжении здесь не так. абсолютно всего видео, которое я заснял в туалете. Я весь день... Я весь туалете день сидела. Я весь день кровью того. Достал. Ладно, про кровь это я Ну. приумножил. Чуть больше, чем полностью.
Так, давай будем думать. Может, тогда давай влажность попробуем. Давай. Так, 86 минус это 10. Йо, а что ты, собственно, делать-то? С влажностью 70. 10:02. Получается так, наверное. 10:02. Твою же мать. Да почему оно? Ну слушай, давай мы пройдем и потом Нет. к ребятам подключимся. А, Ну что? да, давай. Давайте, ребят, сейчас этот чепулдых пройдет и в общем это. Да. Мы подключимся, когда решим эту головоломушку. Пока, тебе. Здоров, чепулдыхи! Мы это разгадали, но вам мы это не расскажем. Ой. Нет. Ну, нужен болторез. Да ты чё пропилить эту фигню не можешь? Он не может. Я просто пропилил и все. Что? Стой, повернись на шкаф, там что-то наверху. Нет? Нет, А. это груда кирпичей, а это дверная засов. Дверной засов, да. Посмотри, слушай, а как из раковины что-то спустить? Это самое. Сейчас ты все узнаешь. Смотри. Там что-то надо, что-то еще. Та-дам. Стой. Кто это там шумит? Ёперный тет. Я угадал реплику. Он всегда... Закрой дверь. Закрой дверь. Просто чтобы ты не забыл, ты что? Ты ж чепулдыху. Это, главное, чтобы не заметил, что я выходил из клетки. Чепудых. Самый добрый чепулдых. Вообще-то шоушай. Не, я Путин. Я говорю, что чепулдых... Шоушай, самый добрый Что там такое, сунул голову в кусты? Что там такое, у него лицо кисы? Ладно, сейчас авторские права забанят. Права забанят. Ну да. Мы забаним Путина. Широкий Путин. Стой, нет. Как Поспал, братишка. А что за штука такая? А, это ключик какой-то. Помнишь, как мы это просто крутили? И нет, это с другим было. Так, ты там Вот отвертка. не рыгай, пожалуйста, на камеру. Я просто тошнит на камеру. Тот самый чел, который смотрит видосик. Тудум. Что так, слушай, спасибо, что пожелали в начале видео приятного аппетита. Кстати, надо было, а потом уже рыгать. И сначала рыгнуть. Блин, Чтобы их я хотел рыгнуть. Не получилось. До чего? Смотри, когда на встрече одноклассников все приезжают на богатых. У него получилось. Ребята, у него получилось. Я хорош. Делаешь. А я хорош. Да. Это не я, знаешь, это у тебя галюны уже. Главное, чтобы не заметил, что я вылезал из клетки. Та самая дверь. Я открыта. А я? У меня открытый мир для тебя. Орот! Кто орет? Нет, скажи еще раз орут. Орот! Кто орят? Орут вообще-то, они орот. Я сказала орот! Нифига, а что он так близко подошел? Он сюда подошел, потом туда. Вот ящик. Красненький. Что-то здесь не так. Ну, не знаю, наверное, пеуканавт. А я сейчас эту клетку открою. Чепулдыхус. Мы попробуем.
Ладно. Гениально, упираемся в дверь. Вспоминаем, что у нас вот это есть чепудыхус. Так, что тут? там такое? Сунул голову в трусы. В трусы. Что там такое? У него лицо кисы. А может, псину сутулый, а? Уа. Так, а Как? Поспал, братишка. здоровенный ясь. Не надо, не надо, не надо. Я реквась. Я начну стрелять. Как тебя положить? Да здесь полка, ну сразу. Сейчас. Будем рыгать в камеру. Он-то искусственно сделал, это не отрывки. Так, а что делать-то? Возьми рычаг. Ну, хочешь, могу А, посильнее во. рыгнуть? Не надо. Я нашел рычаг, пацаны. Все хорошо. Да не рыгай. Ладно, не буду. Стой, я стою, мне интересно, я смогу туда просунуться? Собака, не просунуться. Дверной засов сначала на дверь установи. Дверной засов. Вот дверь. Включи электричество в камеру. В камере. В камере. В какой Вот. камере? Да. Да, да. Бабуинус. Зачем это надо обратно вешать? Был порядок. Да. Папа, объяви. А теперь Лифт. это ты шумишь. Ты алканавт, понял? Заходи. Тебя помнишь, как в прошлый Да. раз было на Там- записи? Да. Посидим, попердим. Ну. Давай быстрее. Чел. А может помедленнее, а? Что ты от лифта хочешь? Стой. Я буду... Я открою только истинному человеку. Ты алканавт какой-то. Как тогда, помнишь? Помню. Он только сейчас доламывает. А я уже в канализации. Ну, в колонизации. В колонизации. Чел. Переутконос. Стой. Кто понял, тот понял. Чел. Я вспомнил. Финис и Ферб, помнишь? Я вспомнил этого чепудыха. Иди нафиг. А что это такое? Попробуй отмычкой. Что? Вы нашли Помогите. выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбрать. Это 19 минут? Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Мне хорошо А я нет. Ребята, очень... Нет! Врубай! Сорян, ребята. Технические шоколадки произошли. Чуть больше, чем полностью произошли. Лаги в игре тоже чуть больше, чем полностью произошли. Ну и в игре за 169 рублей, которая сделана за 169 рублей буквально в пейнте, наверное. Что, рил? Наверное. Я-то откуда знаю. Во главе. Готов. Когда он на Готов. леопарде встретил КВ-2, а он тебя не пробил бронебойкой. А рикошет. Ты. КВ-2. Знаете, этот мем, где рыба типа по дну плывет, она такая. Что, это мат от тебя? Нет, я... Что за тяги бархатные? Да, сам. 6 из 20, кстати. Кто накакал сюда? Что
Он... Ручка. Пошли на него в атаку. В атаку с ручкой. Ты... 1, 3, 5, 7. Нет? 1, 3, 5. А, не 7. 1, 3, 5. Б. Б? Погоди-ка, Не обязан. здесь кто-то был? Ты учитель задаешь вопрос, Здесь отвечай была моя самооценка. Иди куда подальше. Да, кстати. Ему тихо. А, Ну чё? чпулдык, да, чпулдык. 1, 3, 5, 7, 0, 0, 1, 3, 5. 5. Ребят, мы на самом деле не рыгаем, это профессиональное актерство просто. Да. Те самые соседи. Уа! Нет, это чисто тот самый калаш. Только в замедленной съемке в миллиард раз. Дверь без ручки, которую он откроет, кстати, да. Да? Нифига, вот это лед. Кусок льда. Блин, я думал, это снег. Морозилки же снег. Морозилки всегда зима. Думаю, снег может быть таким трудным, что можно сломать ломом, а это только лед. Помогите. Сейчас мы нам фрикадельки разбивать, подожди немножечко. Разогрелись, мама, неси сюда. Горят! Жра. Тарелка горит! Тарелка горят, ты думал, ты сейчас скажешь. Тарелка горят. Тот самый иностранец. Нет, это не то. Не. А куда у вас этот шкаф делся? Какой шкаф? Вот этот, Тот большой, был, тот коричневый. Какой шкаф? ну, который тут был до ремонта. Большой этот? Ну, Да. сперли бомжи. Ну, Да? лет, Мужи Валеры? и не только, и чепулдыхи. Ну, Помню. Сава, а если на эту дверь, не открыть, а просто на нее пойти вот так вот? Что не делал, потому что... Помнишь? Ой, помню. Да, Просто дверь открылась. Потому что, наверное, ей захотелось открыться. да блин, чел, ты будешь в свою комнату заходить? Чепулдых. Он зашел. Это хороший повод. В его комнату зайди. Капканус. Откуда он капкан поставил? Как Грэнни? Из нового места? Помнишь? Что было в прошлый раз, а? Можно сказать? Можно сказать, аккуратно, можно Давай. капкан. В общем, мы с Савой тогда миллиарды лет пытались это пройти, все. Тут был капкан, вот около шкафчика этого, около которого мы стояли только что. Вот. Боже, сколько мы раз в него попадались. Ключики. А у меня ключики есть. От BMW. Если что. Я BMW не люблю. Почему? Я вообще к машинам... Я Мерседес люблю. Это марка вообще какой страны, алло? Ну, не инопланетный точно. Иноземная, точно. Это правда. Уру. Но это не точно. Стой. Когда со школы пришел домой. Ох, хорошо. Ой, Воздух. Воздух. Хорошо пошло. Ребят, для кого же за... А тут-то что делать надо? Ни для кого. Что надо делать? Нет питания. Ну дай покушать там, я не знаю. Если ему не хватает железа, ведерко. Или отмычку. Лучше отмычку. Чё за тяги? Туда, таги. Слушайте, вот ребят, я тут подумала, а этому деду не лень было все это делать, снимать такой разрушенный дом, ставить... Да нет, он просто дружит с Грэнни. Вот это... Нет, с его дедом скорее.
С дедом от Гренни. С дедом Гренни. Знаешь? Понял. Ну, типа, пацаны там, кенты, все такое. Ты понял? Ну да. Ты с пацанами мне спокойнее, когда я нахожусь с ними, нежели с девочками. Их там косо посмотришь. Гнобим, пацаны. Гнобим, не мужики, гнобим. Ребят, хотите прикол? В общем, это мы когда на экскурсию ехали, надеюсь, пацан это видео не будет смотреть. В общем, это у него есть, так сказать, будущая жена. Вот. И он сел... Уже? Да. 6 класс, алло. А сколько ему лет? 12, что ли? Значит, любой до 12 кринж. А? Любой до 12 кринж. Тот После самый краш. ты. После краш. А я... Ай. А я с ума сошел. Да, это оно и вид. Что-то в горло попало резко. Не знаю, с чем связано. Нужно сначала поднять лифт. Боже, стой, чипулдыхи. Хочешь прикол? Я тебе сейчас расскажу. Давай. Вот, чтобы открыть вот этот вот Вот этот вот. на гвозди. Ну, она прибита на гвозди. Знаешь, что Вау. мне надо сейчас сделать? Вон то, да? Да. Взять. Какие? Всё, А как мне- я вспомнил. А как тебе поднять лифт? Надо открыть это. Да? Это. У вас есть работа? Нет, это. У вас есть опыт работы? Нет, я иду на работу, чтобы я иду устраиваться на работу, чтобы у меня был опыт работы. Без опыта работы мы берем на работу. Как же мне устроить? Это ваша проблема. Без опыта работы мы не берем вас на работу. Дальше это ваша первая работа. Как быть? Кто-то понял это? Я умею, кстати говоря, быстро понял. говорить. Там дверь открыта. Или она была Нет, открыта? это его комната. Думаю, что он не будет закрывать дверь. Кто это там шарит? Откуда это чепулдых появится? Экзит. Тикси. Somebody Кто смотрел «Матрицу», тот поймет. Тикси. Фиксик. Б. Да. Отстань. Кто открыл дверь? Уа. Кто открыл дверь? Это же я. Нет! Нет! Почему? Слава богу. А что было? Потому что он всю бы главу бы. Ты бы сейчас всю главу запорол бы. Потому что, типа, слава богу, что... Заперто. А почему ты это? Ну, так. Слава богу, что он Подожди, быстрее. он рил главу, мы бы Да, профукали. да. То есть нам бы еще за пацана пришлось бы проходить? Нет. Ну еще. Все, ты проходишь. все сначала. Значит, ты проходишь. Мне на капканах Всхлипывание несчастья. на капканчик. Там капкан. На Ой, капкан. что-то так руку резко дернула. Да, вот прям как, ну, не знаю даже почему. Сейчас как на капкан. Так, это... Так, как пернуть. Как отстоя. Окей, кукол. Чем занимаюсь я на каникулах? Изи. То есть ты про себя сейчас? Самокритичный. Я уважаю самокритичного человека. Ну так там лифт приехал. Это. Так мне надо сейчас от него спрятаться. Так ты можешь по лифту уехать и все. Нет, там масло. Если где масло? Там масло. Ну я не могу. Здесь сбегается через вот этот вот, через дверь. Типа там кипящее масло, что ли? Нет, под лифтом. там масло. Ты как лифт? Ну, как лифт? Пофиг. Пуфик. В масле. Там масло машинное. Боже. Вроде все на месте. И сейчас... Спидером по Майнкрафту поехали. Почему если бы я вышел, мы бы всю главу заруинили? Потому что он бы такой... Ага! Нет, ну тогда, когда вот в прошлый раз, когда кто закрыл дверь? Вот это вот. Ну, ты понял.
email 245. Ребят, запоминаем. Ничего не надо запоминать. Вот это вот запоминай. 9208. 1992 год. Так, что там за код? За монолит. 9208, 9208, таджик. Что так, я покушал. Мою же. Вау. Ему тут идти 2 секунды, он полминуты собирается. Девушка на свидание, блин, как наша русичка говорит. Гениальную фразу говорит. Как мы его запрем? А, в эту? Да. Это же гениально, я считаю. Ну, вообще, да. Не, а почему? Сейчас. Пароль? 9208. 9208. Твою мать! Извините. Ладно, один раз прощаю. Ключ бабуинус. Фига, дедуган жжет просто. Да! Значит, плохая концовка. Не знаю. А есть хорошая, когда мы сдохнем. Хорошая Видимо, для да. маньяка. Видимо, плохая концовка для маньяка. Не, ну реально. А год третью главу попробуем пройти. Сколько там ролик длится? Ну, не, 32 минуты. Не, надо заканчивать. Да. Все, я... Ребят, Лыжа, нормально, что я быстрее вторую главу прошел, чем первую? М? Чем ты первую главу прошел? Короче, дальше про Феррари запишем. Yes. Так что, ребят, Не скучаем, не скучаем. и по этой игре будут выходить ролики, да. Так что всем спасибо за От просмотр. него. Он будет учиться развивать свой IQ. Да, которого А он то он не- тупой. Да, ну ты тупой. Странно, что ты вообще прошел. Ты вообще был. У тебя IQ была развита на испытаниях. Ты был сделан в лаборатории. В лаборатории. Не Контору! в лаборатории. В этом самом. В Чернобыле. Ты был сделан в лаборатории в Чернобыле. Смотри, у меня буйный.